полицию. Это не пустые слова. И когда мы говорим вместо карать и крышевать, служить и защищать, это не пафос, это реальное содержание реформы. Мы начинали реформу в Киеве. Уровень популярности милиции, наверное, был такой же, как и у вас в Черновцах. 5%. Спустя два месяца, после того, как мы 4 июля запустили киевскую полицию, социологические опросы показали уровень доверия новой полиции 85%. Потому что это ваша новая полиция. Потому что это люди в первую очередь, а потом полицейские. Они еще не слишком умелы при задержании. У них не хватает всех навыков. Но это уже точно ваша полиция. Прошло много времени с лета, когда мы запустили первых полицейских. Мы извлекли уже много уроков и уже гораздо более подготовлены. Поэтому в Черновцах будет очень высокое качество. Особенно, если пойдет молодежь. И я поэтому, пользуясь случаем, призываю всю молодежь не бояться экзаменов, пройти этот жесткий отбор и служить. Защищать и служить. Премьер-министр сказал, что мы везде практикуем это, чтобы молодежь видела. Мы для этого делаем эти презентации. Чтобы каждый посмотрел, кто эти Киевского патруля или Львовского патруля. Я хотел бы, чтобы пригласить их сюда, чтобы они рассказали, откуда они, как они прошли, кем они жили в прошлой жизни. Я інспектор патрульної служби в місті Львові. Навчалася у Львівському національному аграрному університеті. З дитинства мріяла працювати у в міліції, в поліції. Зараз навчаюся у університеті внутрішніх справ у місті Львові. До того часу я але дуже мріяла, дуже мріяла. Це був мій поклик серця. І тому. І, тому я пішла сюди в поліцію, працювала у торгівлі, в різних галузях торгівлі. І, коли я почула, що є набір у національну поліцію, була реформа, я не задумуючись, не задумуючись заповнила, заповнила, заповнила анкету і почала активно підготувати. Тести проходили по-всякому. Перший тест пройшов через місяць часу. Другий час, другий часи, час, що дуже довго, ми хвилювалися, задумувалися, чи буде, чи не буде, але я надіялася і вірила, що я буду працівником поліції, я буду в цій реформі. Зараз ми працюємо, у нас відбуваються тільки різні випадки. Люди різного віку, різних різні категорії. Але ми стараємося стараємося, а ми діємо з вищеного законодавства. Я поліцейська, я на журналіст, перепрошую Доброго дня. Мене звати Юрій економічний факультет Львівського національного університету Івана Фарка. До поліції працював в банківській сфері, в поліцію прийшов щоб змінити нашу державу на краще, покращити довіру населення до правоохоронних органів, ну і щоб наша Україна стала справжньою європейською державою. Слава Україні! Доброго дня, звати Вікторія Романова, Дослабінська область до поліції навчалася до північного функція Заліського національного університету імені Івана Фронта, працювала різних Поліція прийшла діти через що наші хлопці боляці захищають нас, а вони захищати їхні клітини, забезпечувати їхні безпеки, показати всім, що перед законом рівні сім'ї, тому цей коплек. Які будуть вчений і для дійсно присобова молодь, яка е, хоче щось змінити і не боїться Дякую. Доброго дня, мене звати Роман Булупенко, я командир 4-го батальйону. Перше, хотів би привітати вам з вас з ним міста. От. У Львів я попав вже з Київської поліції. В Київській поліції був командиром роти. От. Що у нас є два варіанти. Перший варіант лежати на дивані, казати, як все погано, вимагати від всіх реформ або йти і робити ті реформи самого. От, власне кажучи, так я і пішов у поліцію. Я не буду затримувати вашу увагу. Прем'єр-міністр сказав про те, що пройшли територічну операцію в рядах поліції. Це не пусті слова. У нас реально работает много ребят, которые не понаслышке слышали об этой войне, а участвовали в ней, защищали нас. И я хочу представить вам шефа патрульной полиции Украины Александра Фацевича. Майор, кавалер ордена Богдана Хмельницкого. Он его не носит, но он участвовал во всех самых тяжелых заварушках и самых тяжелых ситуациях в этой войне. Он прошел и Лавайск в качестве командира специального батальона Свидес. Он прошел и фактически держал оборону Углегорска. Они прошли э, Дебальцевскую операцию. Это настоящий боевой офицер, который взял на себя ответственность сейчас. И рядом с ним идет таких ребят много. И для нас очень важно, чтобы в каждом городе эти ребята шли делать конкретное дело. Александр Фацевич. Самое главное, чтобы молодые люди приходили, стремились попасть в полицию. Чем больше будет набор, тем качественнее. Каждый раз это говорю, тем качественнее будет набор. Ребята стоят, у них очень тяжелая работа. Они несут службу не 12 по 14, по 16, разная ситуация бывает. Парни, девчата, нет разницы. Они где-то на данный момент сейчас только начали работать, просто низкий процент у нас сотрудников, бывших сотрудников правоохранительных органов. Но они немного не хватает где-то практики, где-то не хватает знаний. Но они учатся, они развиваются, они хотят, у них есть желание. Они хотят вам помогать, они хотят вас защищать. Главный критерий их работы это ваше доверие в первую очередь и ваша поддержка. Будут, они, если вы будете их поддерживать, у них будет больше даже мотивации, они будут это видеть, ваше отношение к ним. А с их стороны, в первую очередь, это порядочность, это доктонность в отношении с работы с вам, к вам. И, соответственно, в любых ситуациях обращайтесь к ним, вам всегда. вам всегда помогут. Спасибо. Итак, мы набираем сегодня 340 полицейских патрульных причем Черновцов. Прием заявок идут 26 октября. Конец февраля, начало марта, патрульная полиция будет на улицах Черносов. И в заключение, перед тем, как сказать добрый путь, я хочу отметить, что все это возможно, это большая реформа самой сложной отрасли в стране, которая касается, по сути, 300 тысяч человек, а по сути касается всей страны, была бы невозможна без работы нашей команды. У нас крепкая, большая, хорошая команда, которая делает свою работу Иногда тихо, иногда незаметно. Это и наши народные депутаты, которые теперь чаще встречаются в конкретных местах на реальных событиях, чем в Верховной Раде. Это и Мустафа Наемов здесь есть, и Андрей Титярук, идите сюда. Это и наши грузинские девушки Хатя и ЭКА. Это э, многие ребята из э, наших гражданских программ. И это, конечно, премьер-министр. Потому что если премьер-министр не поддерживал эту реформу, во всех этих баталиях и столкновениях по законопроектам, по бюджетным ассигнованиям, у нас бы ничего не вышло. Это очень важно, когда есть поддержка и понимание философии наверху, и есть поддержка ваша. Тогда все это работает. Поэтому я благодарю в родном городе премьер-министра, на его родине. Прошу вас, не я маме вашей обещал между двумя Арсенами сфотографироваться. Батьки, дружина, пьянки, сфотографуемся разом с полицейками и между двумя Арсенами. <с>